На сегодняшний день так получилось, что очень-очень-очень занижено доверие народа к милиции, исходя из последних событий, которые выдала все страна. Поэтому максимально то, что смог сделать, для того, чтобы вернуть... именно кровинской милиции доверие и внимания, внимание наших граждан. Ну, Какие-то там планы то, что как обычно не успел отворить жизнь, так получилось и, так получилось, что за последние годы постоянно там с очень частой сменой руководителей. Я вам скажу, что с 2010 года, даже вспоминая... Харькове в 2010 году восстановился, то есть был 14 начальником УБОК. То есть за 10 лет в городе Харькове поменялся а за 10 лет 14 человек То есть с приходом каждого руководителя происходила большая смена личного состава, которая на профессиональные качества никоим образом не влияло. Поэтому с приходом каждого не руководителя, а постоянно какие-то там да, ищешь в себе эмоции, энтузиазм для того, чтобы развивать, стремиться вперед, не останавливаться и так далее. Поэтому, ну, я думаю, что с, исходя с последними событиями, я думаю, что ровно для меня это последний такой, наверное, энтузиазм, да, в котором хотелось как бы постоянно максимально но я всегда так к работе подходил, вкладывал всю душу и желание достигать максимальных результатов. Ну, как есть, так есть. Поэтому я еще раз хочу вас всех поблагодарить за то внимание и понимание. Думаю, что много вы руководите который придет, заложит здесь в эти отношения, наверное, что-то там и больше. И в сфере последних событий я хочу каждому из вас подарить каждую такую частичку нашего единства <с> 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 Украины, да? чтобы мы всегда об этом помнили. Единство вот единство в Ербану, в истории, которое несет каждый год. Это вся часть, эта карта, это Гербы, они неразделимы. Для нас, наверное, за это и стоит бороться в своих желаниях и каждому из вас. Подарю это на память от меня, чтобы вы поняли. Хорошо. Ну все, если есть вопросы, в принципе, что вы говорите? Козя Казминистра, вы бы не вы бы вышли? Как? Вы бы вышли, если бы не Я же говорю, что ну, на сегодняшний день, там, как и для меня, как и для личного состава, это а чьим он умолен был? Я ж офицер и нашу пароль. поэтому размышлять там, извините, подождите, там Есть указание, что так надо. Значит, надо. какие у вас отношения с министром внутренних справ Паном Абаковым? То есть вы, может, ограничены? Я никогда не общался лично. Мы представляем и лично не знаю. Просто була інформація, що нібито ви розслідували справи так чи інакше, фігурантом яких був пан Аваков. Це правда чи не? Не правда. Були раніше справи, де фігурував пан Авак, тобто нинішній міністр внутрішніх справ. І ви розслідували ці справи чи проводили оперативну роботу по цим справам. Це правда чи ні? Прем'єр, це коли в Харкові в Харкові. В Харькові. Я же решил. я лично не знаю. Кто он, он в этом этом начальника управления ВС Украины в области? Я думаю, по информации завтра уже представляет нового руководителя. А кем он будет? Кто это? Для меня это тайна. Честно говоря, не сказали. А вы идете нет? полностью за организованием решений справ. Может, вам какую-то посаду и что Нет, никто не запропоновал, его посадил. Пока вот так. Значит, что-то там не доработал, с чем-то не справился. Разные бывают. По Вашему я уже додоверены? Ну, ее отправили факсом. Ну, если завтра собираются призначать моего керамика, а завтра вы еще идете на сессию? Ну, настойчиво сказали, чтобы я пришел на эту сессию. Ну, во-первых, я и лично и есть желание. Почему? Потому что люди, я говорю, что кроме ну, вот, журналистов, которых я всех вижу, я очень то благодарен и людям, с которыми меня ну, скажем, очень э, вначале <говорит> тяжело взаимоотношения, почему? Потому что все это было на эмоциях и так это, это и лидерам романских организаций, и Роману Колу, и, и, Виктору Виктору и там, Александру э, Музычко, и Михаилу Кириллову, которые на э, э, энтузиазме каждый день несут по охране общественного порядка с Анфансом, Автомайданом, с вот всем-всем-всем. Дело в том, что я жду, что каждый из них Чим запам'ятається Рівненщина? українською мовою Сашою Білим, чим ще? Я реально думаю, що якщо ти ще попрацював з місяць другого, тому що я обрядував тільки українською мовою, тому що я совсем недавно давно ловлюся на миску, я вожусь спать і если я щось аналізую, що вже начинаю на українській мові. А по поводу... героя э, ютуба mm. э, Сашка Билова, Александра Музычка и так далее. То есть он по-любому для Арона отматывая ситуацию, когда я сюда пришел и так далее, я видел, каким, как его воспринимал и Майдан, да, как его воспринимали все активисты и так далее. Все равно он себя вписал в э, историю, в странички этого революционного периода. Поэтому для меня была основная задача. Почему? Потому что он ну, тяжело, например, вписывается на сегодняшний день в мирную жизнь. Да? Вот. Но для того, чтобы его писать, вы же помните, как это не то, что там, отмотать по сейчас все судить, да? а вот по дням, как, допустим, прошло 2-3 дня после... событий там, революционных и так далее. И все весь народ напрягался, вы же помните, сколько, какое количество людей в маска, какие выстроены были баррикады и так далее. И все требовали немедленного этого всего сворачивания и так далее. И каким образом все это было правильно довести, это за один момент и не требовали одного человека, это долгие беседы, долгие разубеждения, там, сняли маски. Да спрятали оружие, зарегистрировали, происходит регистрация в какие-то там охранные структуры, одели пиджаки. Вы же видели только все на душе, все хорошо, вроде все-все хорошо. В открывается дверь в городе. новые заявления, новые требования и новый взлет подачи в YouTube. Заново происходит эта работа. Приходишь, разговариваешь с молодежью, еще, еще, еще это требования, которые были изначальные последствия, там, насколько болезненно там, реагируют на какие-то происшествия, не до решения этих происшествий. Это все процессы мирного дня. Вот. И это ж все происходит не только, да, например, там, в Александре там, музычка, это еще и с другими активистами, кто от этого должен получить плюсы. А когда слова, слова э, так, милиция с народом, он, ну, наверное, вот, отматывает да, какие-то дни назад и то, что получилось сейчас. Вот, это и есть это чувство, когда милиция с народом. У меня не один сотрудник не, не выполнял злочинных наказов. Да. Ни, один сотрудник э, районных подразделений, ни здесь, никогда не получали какие бы приказы, ну, скажем так, чтобы не геройствовать и так далее, разные были на тот момент, когда-то давал интервью, практически все по областям получали одни и те же указания. если Скажем так, их все выполнять и доводить до личного состава. Неизвестно, где бы был сейчас весь личный состав, в каком бы сейчас все состояния находились и многие-многие-многие-многие моменты. Многие, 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 многие. Вот мы есть, и я вам скажу, что где бы я ни находился, там, в Западной Украине, на Восточной и так далее, я... Всегда самое теплое чувство для меня будет, и если завтра кто-то о чем-то попросит, я всегда в любой момент приеду и как был позавчера, когда события происходили в Крыму, и еще раз произошло такой призыв, с кем на сегодняшний день мириться. Поэтому все понимали, если завтра нужно будет встать на защиту своего города, выше бы не сомневаясь, бы все. Все. Включая и ребят уже с бывшего бегу. И, ну, да, могу, с окнами, со столами, с, с техникой, с, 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 все, что было. То есть максимально сохранил и с личным составом. И... А с документами? С документами, без А вы повернули эти документы, які, які все ж таки забрали? Забрали Чи... какие? Ну, коли от був, скажем так, спроба штурму обласного управления милиции и за информацию багатьох римских видань, а что документы? Значит, на сьогоднішній день, ну, скажем так, документы, которые находятся в ЦОСі, и тогда, это никого не интересует. все оперативные службы, все, которые остаются, да, от, скажем так, от личных оперативных весь личный состав остается со всеми оперативными производствами, со всеми полностью, включая и документацию, и оперативное направление, и техника, и все, все, все для того, чтобы работать и раскрывать поступление. Все есть в руках. Ничего не убиралось, не... Единственное, что на сегодняшний день составлены акты. Почему? Потому что большое количество и бронежилетов, и средств защиты передавалось как медикам, как и журналистам как и активистам во времена, когда было движение на майдан и так далее. Поэтому никому не отказывали. Видавали і тепер для того, чтобы убедить, тому що не стоїть себе на пам'ять оставлять, себе, то можна на каком-то процесі вернуть назад, чтобы все документи. А все ж таки частина документів була спалена, ну й цьому свід... Свідками були журналісти, но ну, тактивісти так, що це за документи? Документи бухгалтерського. скажем так, там, канцелярского характера, которые подлежали уничтожению еще до 2014 -го года. Они к деятельности, оперативной деятельности не имеют никакого отношения. Это к оперативной деятельности не имеют никакого отношения. А почему их так кинулись спаливать? Те два ящика, которые стояли между прочим здесь вот внизу здания там, где вверх к спортивному залу, два Это не для вас эти документы писали. Когда? До вас же эти документы писали. В 11-м году, в 12-м Так я не понимаю, я же вам говорю. Просто не за... я... понимаю. Там какие-то рапорта, там еще что-то. Смотри. Для чего вы это на себя говорите? Еще раз, я вас попросил, сказали, какие-то документы взяли. Я говорю, принесите, чтобы не на сегодняшний день никто не принес никакие документы. Сказали, какую-то плачку. Вы какую все найти не можете, так ну, ну, Я же их забирал. Кто-то yeah. же собирал? Это первое. И если я вам говорю о том, что на сегодняшний день все оперативные, ну туда же придет, новый треник, и потом скажет, что не там. Все материалы для работы оперативной службы, все на место. Для ну, меня. в бухгалтерии тоже много чего можно... Ну, слушайте, за месяц, поверьте мне, я на сегодняшний день, вот, СОС и так далее, это, скажем так, по мои близкие знакомые знакомых, я СОСу, отведя камеры до всего, Просили другие романские там, организации, выстраивали этот, этот, в Беркул эти заборы, которые снесли. Поверьте мне, у меня планы были по двум райотделам, которые не, не отстроили, и там делать и делать и делать. Поэтому за месяц я принял здесь управление практически с нулевым балансом. Вы же сами говорили, что за предыдущие руки? может быть, там какая-то информация була была в этих документах, которые хотели приховывать. Мне передадут какие-то документы канцелярского, бухгалтерского характера, которые должны были быть уничтожены до 2014 року. Все, я их даже в руках не видел, не держал. Потом мне говорили, не взяли какую-то пачку, пожалуйста, ну, дайте, что-то, посмотреть. На сегодняшний день осталось все на славу. Те, которые изначально там показали, два листочка, там сопроводилось, там было, касалось канцелярских направлений. Две бумажки, которые показали, поэтому какие-то оперативные. когда они приедут, не хочу, нового руководителя представят, я даже встретился с вами, не разговаривал с личным составом, попрощаться с личным составом, поэтому никуда не собираюсь срываться. Уже будет сегодня, значит, что приду, как и всегда выходил на порог, когда вы приезжали, приезжал в областную администрацию, не сидел здесь, взял свой берг, выводил на Майдан и так далее. Выйду, приеду сюда, подниму весь личный состав и скажу, что поднимались оружие и шли за мной. Я никогда сзади не был всегда был перед. В этом случае будет то же самое. Я сказал, что для меня настолько ну, все эти подеи, которые были, несли столько в переживаниях, в эмоциях и так далее. Поэтому ровно для меня оставили такое, не злодей мысли. Поэтому готов а до конца идти.